Наконец-то биткоин зашевелился и показал хоть какое-то движение. Да, это неприятное падение, достаточно сильное, если смотреть на локальном графике, но все-таки для торговли это лучше, чем унылый боковик. В этом видео рассмотрим предположительные причины этого падения, как это повлияло на прогноз биткоина, критичными ли были ликвидации лонговых позиций, ну и, конечно же, покажу свое видение дальнейшего движения битка. Что же касается причин падения, то многие посчитали, что оно произошло из-за компании Silvergate. 2 марта капитализация компании Silvergate Capital Corporation обрушилась на почти 50% на фоне информации о задержке публикации годового отчета для комиссии по ценным бумагам США SEC. Компания сообщила, что потребовалось дополнительное время для завершения аудита. Ну и, конечно же, инвесторы, акционеры и кто инвестировал в эту компанию сразу же побежали забирать свои денежки даже в убыток. Тем самым, конечно же, обвалили акции компании Silvergate на почти 50%. В первую очередь побежали криптокомпании. В криптосообществе возникли спекуляции на тему введения Федеральной корпорации по страхованию вкладов конкурсного управления в отношении Silvergate Bank. То есть, по сути, Silvergate планирует банкротство. В последнее время банкротством компании, связанной с криптой, никого не удивить, но постоянно это, конечно же, увеличивает волатильность. Также хочу порекомендовать вам отличную криптобиржу BinX. У нее сингапурская юрисдикция и нет обязательного прохождения KYC, то есть не нужно подтверждать свою личность документами, что особенно важно для трейдеров из России и Беларуси. Санкции там вас не достанут. Кроме спотовой и фьючерсной торговли криптовалютами с плечом до 125-го, на BinX можно торговать также и Форекс. Это различные валютные пары, также доступны индексы. Самые популярные из них это S&P 500, NASDAQ, Dow Jones. Также есть возможность торговли товарами, к примеру, нефтью, золотом и природным газом. Еще одной интересной особенностью биржи является копи-трейдинг. Если вы не уверены, что сможете самостоятельно торговать, то можно просто выбрать трейдера из списка на платформе, и его сделки будут автоматически копироваться у вас. Ну или если вы гуру трейдинга, то можете сами стать тем, кого будут копировать, и дополнительно зарабатывать еще и на этом. А теперь скажу пару слов о бонусах для тех, кто зарегистрируется по ссылке. В описании будет уникальный кэшбэк в 25% на торговую комиссию на целых 90 дней. Регистрируйтесь по ссылке в описании и торгуйте на бирже BinX. Если посмотреть на график, то падение было глобально, если смотреть, конечно же, незначительным, в районе 5-6% на данный момент. Но что касается ликвидации, они также были не такими уж и рекордными, смотря какой масштаб брать. И если смотрим за последний год, то ликвидация лонгистов выглядит достаточно скромно, чуть выше среднего. А если смотреть предыдущие ликвидации, то даже и ниже пиковых локальных значений ликвидации лонгов. Да, можно сделать, конечно же, вот так и показать это, ой, какой ужас. Смотрите, какие большие ликвидации. Но важно оценивать, конечно же, на дистанции. О чем же говорят такие ликвидации? Здесь мы можем сделать вывод, что пока они не очень уж и большие для того, чтобы дальше давить рынок вниз. Ликвидности здесь не так много, и смысла в этом также не особо много. Что же касается графика, давайте посмотрим, как изменилась структура рынка. Сперва глянем на дневке. В прошлом видео у меня было два предположения. Либо мы уже дорисовали пятерку, а следовательно и вот эту вот импульсную волну, и направляемся вниз коррекцию, либо нам пятерку еще предстоит дорисовать, немного дав цену наверх, и затем пойти в коррекцию. Оба эти варианта объединялись тем, что после коррекции нас ожидает рост. Пошли мы по первому сценарию, то есть вполне вероятно пик волны 1, вот этой желтый, уже поставлен. По крайней мере, после вот этого падения вероятность данного сценария увеличилась. Давайте его возьмем как основной, поэтому вот это вот можно сносить. И теперь более подробно на 4 часах посмотрим, что здесь вырисовывается. Если импульс завершился, после волны 1 нас ожидает волна 2. Вполне вероятно, мы ее начали. Зона, которая отмечена была еще в прошлом видео, это зона оптимальная для коррекции в волне 2. Мы ее еще не посетили, поэтому большая вероятность того, что мы пойдем еще ниже. Но логичнее было бы это сделать через небольшую коррекцию наверх. Мы видим здесь дивергенцию на индикаторе, поэтому здесь я бы рассматривал вариант такой, что мы еще немного здесь поболтаемся и еще разок ударимся, как минимум пробив вот этот лой. Верхний уровень оптимальной зоны для коррекции в волне 2 начинается с уровня примерно в 21 550, находится примерно на том же значении, что и вот этот вот лой, предположительно завершение волны 4 структуры младшего порядка волны 1. Здесь у нас неплохой зеркальный уровень проходил.
Как вы видите, сначала это был уровень сопротивления, потом был уровень поддержки, и снова велика вероятность, что мы сейчас придем и протестируем данные значения ценовые. В любом случае, обычно я захожу в рынок после того, как мы покажем признаки разворота. Их, естественно, сейчас нет, локально мы в нисходящем тренде. К тому же даже оптимальную зону по волне 2 мы не достигли. В общем, если подытоживать прогноз по биткоину, то здесь с большей вероятностью мы перешли в волну 2 и по ее завершению направимся дальше в рост, отрисовывая глобальную тройку. Об этом, конечно, в следующих видосах будет сказано подробнее. Что же касается эфириума, здесь также было два варианта, как по биткоину. Могли дорисовывать пятерку примерно до 1850, а могли уже завершить импульс и направиться в волну 2. Здесь не такое большое падение, как по битку, но вполне вероятно, что структура будет дублироваться, и мы пошли отрисовывать коррекцию. Данный вариант также здесь беру как основной, и поэтому вот этот сценарий пока удаляем. Здесь оптимальная зона коррекции начинается на уровне примерно в 1500, 1500 за эфириум. И все, что говорилось по биткоину, здесь справедливо и на эфириуме. После завершения коррекции в предположительно волне 2. Кстати, здесь ее не отметил. Вот так она выглядит. То есть сейчас мы вполне вероятно пошли в волну 2. И затем дальше 3, 4, 5 нас еще ожидает. Что у нас с S&P 500? Как вел себя этот индекс на падение битка? А S&P 500 наоборот показал неплохой рост. Вот он. На данный момент он продолжает расти. И здесь также все по прогнозу. У нас здесь вот такой нисходящий тренд был, который был сломлен. Сейчас протестирован. Если все пойдет так же, как и прогнозируется, то велика вероятность, что ниже мы уже не уйдем, и от этого уровня отскочили, и вполне можем образовать хороший рост с целями на, ну, имеется в виду в долгосрок, даже на перехай 4800. Да, это будет не одной свечой, это будет достаточно продолжительное время идти, но перспектива пока просматривается именно такая. Ну и давайте еще зацепим рубль, доллар-рубль, что ожидать по данной паре в ближайшей перспективе. Данный канал я нарисовал уже давно. Предположительно, здесь у нас идет коррекция. Зона, отмеченная была еще в предыдущих прогнозах, достигнута. Район 75-80. На данный момент мы как раз таки пришли в эту зону. Торгуемся возле верхней грани канала восходящего. Имеем здесь дивергенцию, и самым оптимальным движением здесь это было бы коррекционное движение вниз. Здесь существует два сценария. Основной сценарий — это, как вы видите сейчас здесь на графике, это коррекция АБЦ, и после этой коррекции рубль может серьезно укрепиться. Серьезно это куда? Серьезно это вот так. А, Б и С как минимум в район предыдущего лоя, это 50 рублей за доллар. Это у нас такой на данный момент основной сценарий, пока мы не показали большое падение по рублю. Но если, сейчас расскажу критерии сценария, на котором рубль будет падать, а его курс, естественно, расти. Если мы здесь не отскакиваем от верхней грани канала и не уходим вниз в волну С, а пробиваем его еще и уверенно, то велика вероятность, что здесь не АБЦ, а 1, 2, и здесь будет 3, 4, и цели здесь достаточно большие, высокие, с перебитием пиков в 150 баксов в перспективе. Ни о каких 50 рублях за доллар здесь речи уже не будет. Этот сценарий у нас существует, имейте в виду. Основной же сценарий пока на укрепление. После этого у него уже не остается вариантов, как идти просто в плане, имеется в виду, курса наверх. Это его может быть последнее укрепление, если оно будет, а возможно его уже и не будет. Поэтому в долгосрок на несколько лет доллары только держать, не продавать. На данный момент зона по паре доллар-рубль достаточно ключевая. Мы выполнили все цели на рост, и здесь у нас сейчас будет развилка. Покупать баксы я бы здесь не стал. Их нужно было бы брать летом 2022 года. Если же здесь подтвердится рост, да, цены будут повыше, но тогда уже будет смысл в покупке доллара. Вот такая ситуация по рублю. На сегодня все. Подписывайтесь на канал, подписывайтесь на Telegram, регистрируйтесь по ссылке в описании на бирже BinX. Всем удачной торговли и счастливо!